Передо мной находится односторонняя автомобильная сигнализация Шериф APS-35 Pro. В данном видеообзоре я расскажу о ее комплектации. Итак, в комплекте поставляется гарантийный талон с инструкцией по эксплуатации, двухуровневый пьезоэлектрический датчик удара с регулятором чувствительности и двумя светодиодными индикаторами, необходимый крепеж с концевым выключателем, набор силовых кабелей со встроенными предохранителями, сервисная кнопочка валет, два брелка управления, один из которых оснащен тремя кнопочками и голубым светодиодом, а второй тремя кнопочками и красным светодиодом. Блок управления, в который встроен приемопередающий модуль, и светодиодный индикатор работы, который крепится на стойку возле лобового стекла. Хочу отметить, что к данной охранной системе не поставляется в комплект сирена.